Ну, в первую очередь я хочу вас поблагодарить за то, что вы нашли возможность в своем плотном графике, я знаю, что вы завтра будете на матче сборной Украины с Финляндией. Поэтому большое спасибо. Я хотел спросить: увидели вот, ли вы футболистов, которые ну, вы, вы знаете? работу сборной. Я понимаю, что это вопрос не напрямую к вам, но вот как футболисту, как человеку, который, ну, безусловно, супер разбирается во всех вопросах, вот а футболисты, который, на ваш взгляд, сегодня был одним из лучших. Ну, я опять же хочу уйти от этого прямого ответа на этот вопрос, потому что сейчас и Владимир Езерский приедет, посмотрит еще внимательно вторую игру, которые обязательно проанализируют. Есть пару ребят, которые фамилии я вам сейчас не готов. Да, есть, пару ребят, которые стоит обратить на них внимание, потому что я же не могу как технический директор а приглашать кого-то сборную страны. Это тренеров. Рекомендации я свои дам. и Я считаю, так и надо работать. Вот эти ребята, которые может быть свой шанс или упустить, или еще не успели его проявить. И они просто в последнее время может быть такими то феминильными шагами развиваться. Вот это для этого сезон за турнир, который поспособствует ребятам быть в футболе, оставаться. Я считаю, что найдут тренер в ближайшем будущем, 2-3 человека с этого тренера, чтобы, по крайней мере, дать им шанс посмотреть. Я понял, спасибо вам большое. Скажите э, такой вопрос. Э, вот, э, по условиям, я понимаю, что сегодня это только, только прибыли, вам сейчас нужно оценить уровень тех условий. Но э, мы, как вот, организаторы Федерации футбола, пытаемся создать для футболистов качественные условия. И э, в принципе э, несколько слов по самой инфраструктуре. Считаю, для меня очень важно качество газона. Я вижу, что оно благодарно, не несмотря на то, что дожди в Жаге, в тяжелых условиях, оно даже выдержало. Я поздравляю местных болельщиков и футболистов, что такие, И для ребят великолепные условия, все, все на высшем уровне. Я считаю, просто можно посмотреть, подкорректировать что-то, чем мы будем заниматься. Спасибо большое вам за то, что нашли время. И самое главное, мы пожелать нашей полной завтра удачи. И вам в лице, как вы...